Шановні лозівчанки, примите привітання від Лозівського міського голови Сергія Степанова. С первым дыханием весны, с пробуждением природы в мир врывается праздник любви и красоты Международный женский день 8 марта. Этот день всегда наполнен улыбками, теплом и хорошим настроением. Мы мужчины не перестаем восхищаться главным женским талантом — любить. Вы даете нам новые силы, вдохновляете нас на подвиги. Ради вас мы хотим быть добрее, сильнее и, конечно, мужественнее. Милые женщины, мы благодарим вас за материнскую ласку и мудрость, нежность и добрые слова. Дорогие и любимые женщины, от всей души поздравляю вас с чудесным весенним праздником, Международным женским днем 8 марта. Пусть солнечный свет согреет ваши души, зимние стужи сменятся весенней капелью. А ваші лоза засіяють щастям і весіннім настроєнням. Будьте всегда красивими, щасливими і любими, мирного неба над головою і родної землі під ногами, міле жінки, з праздником весни, любви і краси. Телерадіо компанія Лазова приєднується до всіх теплих слів, сказаних на вашу честь, шановні лозівчанки, зі святом. Це все, що встигаємо розповісти сьогодні, на все добре.